Gitarra eta akordeoia Gitarra eta akordeoia Gitarra eta akordeoia Це вже декілька тижнів з того часу, як була розрита вулиця Кірова. Старі дерева викорчували, але нові не поспішають насаджувати. Що шукає міська влада на вулиці Кірова, та коли це скінчиться? Наше сьогоднішнє питання до жителів Акерману. Я думаю, зрозую вже со временем, просто якби не все зразу. Ті, що в аварійному стані, в принципі, не должны були вбратися. а Ті, що нормальні, ну я в принципі нормальних дерев не бачив. Зелене, зелене, ну, зелене, не в аварійне зелене. может быть и к лучшему. Как считаете, может городские власти что-то ищут? Здесь что-то искать? ну, по-моему, все украдено уже до нас. Ну, безобразие, что тут можно сказать. Как считаете, вот что ищут городские власти на улице Кирова? Расширяют дорогу. Думаете, расширяют дорогу? Да. Те, которые ездят, им всегда все условия. Те, которые ходят, всегда проблемно дорог нет, тротуаров еще больше. Но я считаю, что будет намного потом лучше. Городские власти, я считаю, что вообще не стараются для этого города. Им очень отрицательно. Я все понимаю, но тротуары, дороги, что должны быть сделаны? Обязательно. Может быть, не очень идеально, не так стандартно, но должно быть все красиво, чтобы можно было ходить, е... и прочее. Это, конечно, беспорядок. У нас, как всегда, делают про туалеты строят там кабель к нему подводят или коммуникацию.